часов, и мы рады сообщить, что мы вновь и вновь хотим видеться с вами для того, чтобы рассказать интересности, например, лампа, в которой идет всегда дождь. На в свете фотография. Летающая аудиоколонка. Ну а також лайк уже протувала питание у Викторини, и да. вы очень легко отвечаете, и отримаете эту червону чашку за паскава, а також повитренные поцелунки от лайки, виртуальные обеймы от меня, и все это далее. Ну а просто сейчас э, сенсация, сенсация, наибольшая фотография. Да. И, наконец, э, оприлюднили в интернете, и вы просто... Вам на ее гуртаты, потому что она величезна, величезна, величезна. И, до речи, фотография, це фотография, это не селфи Ким Кардашьян. И это даже не ее пятая точка. Ау. Это снимок горы Монблан с расширением в 365 гигапикселей. Друзья, это невероятно, это очень масштабно, это мега много, вернее, по габаритам просто много, много, правда? Фотографы, честно, задовбались. Они снимали 15 годин эту красу, а потом задовбались те, кто робив так бы могут ретуш. реть, уж отжёв фотографы на высоте 3-500 метров, за изрубило 70 тысяч снимков. Вечерочка. После чего два месяца управляла. Кстати, наставником всех фотографов был филиппо Блингини, mm -hmm. да, им просто должны сейчас поаплодировать за терпение, выдержку, работает труд, все перетруд. Так, отже, після аплодисментів потрібна наступна інформація вам надати: мега новина. Новий бомбічний смак кокосу, коконат мікс та червоні чашки від низка фетру в одному. Відтепер винагорода за вашу уважність. Легке запитання озвучимо вже за Стартап-шоу на м 1 Волшебная лампа, даже не совсем молодина, а на самом деле настоящего Карлсона. Просто у меня ассоциация есть с автором, который сделал лампу. Его зовут Ричард Кларксон, и он представил необычный проект, светильник под названием Rain Lamp. И будучи включенным, этот светильник создает ощущение, будто всегда идет дождь в помещении. Так, причем лампа ця захищена от воды, но в середине мы имеем такой себе фонтанчик, который постоянно пополняется и крапает иначе дождь, и вообще вгоняет в депрессию. Ну, да ладно тебе, перестань. Ни в коем случае, вы же rain, не думаете, rain да, что изобретатель настолько сумасшедший, что он хотел сочетать электричество и воду. Он сделал так, что это совершенно не контактит между собой эти две... Э... алла выглядит она красиво, потому да. что действительно вы можете створить потребный настрел, романтичный, под дождем, так бы мовить, алла при этом не намокнуть, выйти сухим с воды. А еще говорят, что этот ресурс работает совершенно без шума и 100 тысяч часов может проработать. Нарешті створено колонки, невеликі, там десь приблизно 10 сантиметрів, але вони будуть левітувати над поверхнею, завдяки магнітній подушці, так би мовити, і видавати дуже якісний звук. Все це зачаровує. Таким чином, ці е колоночки під назвою OM-1, вони важить 340 грамів і мають аж 3 вати, гучність 110 дБ, і можна сказати, дійсно рад будуть радувати меломанів. І що цікаво, що зараз їх треба ще заряджати, але у майбутньому. Я полон, что разработчики сделают таким чином, чтобы они заражалися безконтактно. Да, и мощность гаджета 3 ватта, а его громкость 110 дБ. И вот мы сейчас будем слушать мегагерц ритма в следующего часа нашей жизни. Вот, вот даже а еще, сейчас а еще эта они Так, а обертається, Наша наша планета. И да зараз, зараз. Зараз, зараз мы дообортались. Нарешті можем зупинитися и передать слово Включіть, Включить, будь ласка, перший микрофон. Итак, честь имею назвать сегодняшнюю викторину. Сегодняшним вопросом будет вот такая сложность. Как называется программа, написанная американскими студентами для отслеживания друзей через Facebook Messenger? Вариант первый. Карта Мухамоа. Вариант второй – карта мародеров. Или же вариант третий – карта мушкетеров. Если вы знаете, о чем мы говорим, значит, вы должны будете получить от нас этот приз. А даже нет, их много. Браво, браво, ты славик опорный за нас Спасибо моей маме, спасибо моей бабушке. Все можно, ведь автограф от Эдита Чок Жартуем. Нет, Саня, ровно через день, в... вернее, завтра в пятницу мы с поговорим, ладно? Давай прогадаем, с <связать> кем мы сегодня столкнулся. У нас было тоже сегодня весело, потому что у нас сегодня пробывала Оксана Дева, основательница компании Дева Хоум. Почему конопля? Потому что это исконно украинская. Мы на нем, как бы наши бабушки, дедушки из этого шили одежду. И потому что оно выращивается без пестицидов, гербицидов. Ребят, мы же сегодня вели такие интересные интеллектуальные беседы с нашими звездами. Давайте вспомним. Мы сегодня расспрашивали о теме, что такое скотч-селфи. Вот. Угу. Скотч-селфи, одну секундочку. Нос сюда, глаз сюда, рот туда. Когда вот так вот, значит, ты заматываешь, потом разматываешь. И если вдруг, ну, знаете, так часто бывает. На Западе полицейские, полицейские, то есть у нас по-прежнему по старинке, по старинке. А, не, еще скотч-селфи, это когда я и э, Влад Иваненко, главный редактор Playboy, мы напиваемся скотча э, в заведении и фотографируемся. тут, понимаете, два варианта. Третьего не дано. Работаем. Как говорится. И все с помощью скотча. И завтра мотайте на вуз, Через в 14 годині мы с вами встречаемся и будем проводить стартап-шоу за вашу участие, а также за участие лайки. И что ты делаешь? Я примеряю свои вузы на тебя. Завтра, в пятницу, два часа, три часа, четыре часа, пять часа. Короче, пятница, это вы же понимаете, это крейзи мы просто будем облаштовывать тут безлад, э, бедлами и не только. Лайка, мистер Санни. Завтра побачимося.